Всем привет! Сегодня у меня новая посылочка, которую я очень-очень сильно ждала. Она пришла быстро, буквально за два дня я уже получила товар. Заказ я делала из магазина Якобу, и сегодня в посылочке у нас книги. Кулечек открыла я ранее, поскольку неудобно снимать держа в руке камеру и при этом доставать товар. Итак, смотрим, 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 какие же книжечки нам пришли. Хочу сказать вкратце о магазине. На самом деле товар там дешевле, чем в других магазинах. Ассортимент очень большой. Смотрим, книги аккуратненько запечатаны. Ничего себе, даже каждая книжечка запечатана отдельно в кулече. Представляете, я такого даже не ожидала. Конечно, очень радует. Итак, первая книжечка это Лисова сторожа, таимный лис», справа номер один. Вторая книжечка справа номер два, таимница чаривной школы. Третья книжечка пригоды шахового солдата Пешкина. Мы ее тоже очень ждали. Ребенок у меня увлекся шахматами, поэтому решила заказать вот такую книжечку. К ней в подарочек идет вот э, самовчитель из шахи у подарунок. Вот тоже маленькая тоненькая книжечка. Обзор книг, конечно, будет позже. Так, и смотрим еще книга. Людина Волыка, книга для наименьших. Эту книжечку мы очень долго выбирали. Это книга по анатомии. Я очень долго определялась с книжкой по медицине, то есть по основам медицины для ребенка. И искала книгу на украинском языке. Эту увидела я, конечно, в магазине перед тем, как заказывать. Она мне очень понравилась. То есть она доступная, интересная, красочная, очень красивые в ней картинки. Вот такая вот книжечка. И еще одна книга «Я убираю профессию» тоже, я думаю, будет очень интересное. Спасибо большое магазину за то, что отдельно упаковывает все книжечки. Я смотрю, просто вот эти, они, видно, от производителя были запакованы, ни разу еще были не открыты. Ну, а те, которые уже когда-то открывались, они просто пленочкой обнесены. Но это тоже не столь маловажно, потому что книги могут затираться, особенно вот эти уголки. Вот. А так книжечка остается, конечно, в идеальном состоянии. Вот такие сегодня у меня покупочки. Обзор будет на другом канале. Спасибо вам большое за внимание. Всем хороших покупок. До свидания.